Pernah terlintas dalam pikiran saya saat di pesawat, berapa lama sebenarnya pesawat ini bisa bertahan? Mungkin Anda juga pernah memikirkan hal yang sama ketika berada А вы di когда-нибудь задумывались в ketinggian. самолете, какие турбулентности Selamat вы datang преодолеваете? di Dengan Kata-Kata Приветствую вас на Sendiri, подкасте про podcast дирижабли и khusus дизайн, tentang kapal который udara посвящен generasi проекту baru дирижабли нового bersama поколения. saya И сегодня Alexander его ведущий Minko. Александр Мынко. Мы Hari начинаем. ini kita akan membahas masa Сегодня pakai подкаст kapal поговорим udara. о Terima 47-м. kasih kepada Fatim Крылья Vasilievich самолета — это наша Subkevich, двигательная база. Wakil Kepala Proyek Nova dan Предоставленная Desainer информация Utama по-прежнему kapal Владимир udara Васильевич atas Зубкевич, informasi заместитель berharga yang начальника управления dibagikan. проектами компании Mari «Нова». mulai Короткая dengan инструкция летера. perbandingan sederhana. Pesawat Давайте опять seperti начнем Boeing разговор о дирижаблях с 737 аналогии dan истории. Airbus Вот современные A320 adalah модель массового pesawat цивильного penumpang магистрального jarak самолета, menengah такие как Boeing yang paling 737, banyak digunakan Airbus saat ini. A320 и Masa новые pakainya массовые пассажирские ditentukan авиалайнеры. begini. Selama rangka Полный срок службы utamanya masih меняется layak, редко. pesawat Пока bisa эссенция terus деталей не beroperasi. исчерпана, Sementara полный itu, цикл цепей. komponen lainnya Это akan все основные diganti компоненты berkali-kali процесса эксплуатации, selama за masa нюансы operasi. разумеется неоднократно. Для Setiap каждого pesawat модели memiliki пропахнет jadwal существует pemeliharaan yang функционал menentukan службы, kapan dan которая bagaimana определяет, как semua и когда должны komponennya harus поддерживаться все детали diservis, этого уникального изделия. berapa masa pakainya, Какой dan ресурс уйдет на kapan ремонт harus и когда вы должны diganti. заменяться Mari по kita bahas истечении этого apa ресурса. artinya Давайте посмотрим, 60.000 что jam такое ресурс terbang. в 60 тысяч Ini adalah единиц. masa pakai untuk Это rangkap ресурс, который pesawat, дается на angka yang палец sangat самолета. besar. Это очень много. Bayangkan pesawat yang Весь terbang двигательный аппарат 2000 jam электрический, per tahun 2000 saja sudah часов. dianggап sangat Считается, что он aktif. эксплуатируется очень Ini интенсивно. sesuai dengan berapa Примеры lama pesawat сертификации bisa пробы terbang dan двигателей, которые beroperasi. могут Sekarang участвовать, mari kita эксплуатироваться lihat в apa пяти komponen самолетах. utama kapal udara Давайте yang разберемся menentukan тогда, masa что является operasinya, основным ресурсом, berapa lama основным bisa компонентом digunakan, dan двигателя, kapan harus который позволит dipensiunkan. сказать, что этот дирижабль Untuk эксплуатируется. kapal udara lunak Сколько dengan дирижабль может selubung эксплуатироваться fleksibel yang и когда он уже подлежит mempertahankan списанию. bentuknya Если не karena возобновлять tekanan дирижабль в своих internal, оболочках, gondola который adalah поддерживается komponen за счет службы, utamanya. за счет Di внутреннего gondola давления. inilah, Основным агрегатом sesuai peraturan, мягкого дирижабля plat является nomor гондола. registrasi То есть именно на dipasang. гондоле по требованиям находится табличка с Gondola номером kapal этого udara агрегата. yang dibuat dengan Гондола teknologi дирижабля создана seperti на pesawat технологии, lainnya которая bisa содержится в dirancang панели untuk тахографа тоже 60.000 можно jam рассчитывать на terbang. 60 тысяч Dengan durasi единиц. seperti ini, Если gondola bisa запрограммировать специально beroperasi прослужить sangat 60 тысяч lama. этих часов и может служить Namun, selama непрерывно. masa operasi, Но при этом selubungnya требуется perlu несколько смен diganti оболочек beberapa в течение kali. эксплуатации Ini этого karena двигательного selubung аппарата. terbuat dari Связан с material тем, что berlapis все-таки dengan оболочка lapisan сделана из tekstil скалопленочного untuk материала, kekuatan, у которого есть lapisan задний luar экструдный слой tahan и cuaca, есть dan дополнительные слои. lapisan dalam untuk Внешний атмосферный menahan слой gas. внутренний сварочный, газосодержащий. Material modern dengan lapisan Современные tahan материалы cuaca yang достаточно baik прочными. memungkinkan Атмосферно-стойкий selubung слой bertahan hingga позволяет создавать 10 оболочки с tahun. сроком службы Perhatikan, длительным. masa pakai selubung Срок службы dihitung dalam оболочки tahun, рассчитывается уже не в bukan летных jam часах. terbang. Его регламентирует срок службы, а в физических годах. Bahkan saat tidak terbang, masa Даже pakai если selubung дирижабль не tetap влетает, berkurang karena ресурсы оболочки terpapar остаются. sinar Она ultraviolet подвержена dan воздействию cuaca. ультрафиолетового излучения и Material атмосферных потоков. terbaik sekalipun Поэтому hanya bisa самый-самый bertahan перспективный материал 10 будет tahun рассчитан на operasi. 10 лет эксплуатации. Material yang kualitasnya Слабые lebih материалы с rendah более mungkin слабыми hanya bertahan атмосферостойкими 5 atau 7 слоями tahun. будут Jadi рассчитаны selama на 5 masa pakai или даже на gondola, 7 лет selubung akan эксплуатации. diganti То есть beberapa за время kali. эксплуатации гондолы может быть Gas многократно perlu сменена dibersihkan оболочка. atau diganti lebih Еще sering чаще karena потребуется selubung очистка tidak или cukup полная kedap замена газа, untuk operasi потому что jangka panjang оболочка недостаточно dengan sekali герметична, чтобы одна pengisian заправка gas несущим газом pengangkat. обеспечивала длительную эксплуатацию. Bisa terjadi Бывают какие-то kebocoran ледниковые kecil или atau микроповреждения kerusakan mikro. и просто Secara alami, каталитические helium свойства juga гондолы larut dalam организма. lapisan plastik То есть penahan клей gas dan растворяется в материале berdifusi ke пластика lingkungan. газосодержащего слоя и происходит Masalah его helium диффузия, yang keluar выделяется masih селен. bisa diatasi Но это dengan никуда не penggesian уходит. ulang, Гелий можно время apalagi от времени material переливать, modern добавлять. sangat kedap Тем более, sehingga что kebocoran газопроницаемость minimal. современных Yang материалов lebih очень serius высока, adalah и oksigen dan добавление nitrogen совсем dari небольшое. udara luar yang masuk Гораздо хуже ke то, dalam что и selubung. кислород, и азот окружающего воздуха тоже проникают Akibatnya, внутрь оболочки. kemurnian gas При этом terus во время menurun sampai эксплуатации, скажем titik так, di mana частота газа pengoperasian снижается. kapal И udara снижается она menjadi до определенной tidak величины, когда уже ekonomis. эксплуатировать такой дирижабль
становится невыгодным. Daya angkat gas terus berkurang hingga Переносимость tidak газа bisa постоянно beroperasi меняется, sesuai не masa может pakai эксплуатироваться yang заявленным dijanjikan. количеством лет. Karena itu gas perlu Поэтому требуется dibersihkan очистка atau газа. jika tidak В случае memungkinkan, отсутствия возможности diganti его очистить, total. может потребоваться Komponen yang дополнительная juga замена. perlu sering diganti adalah Следующие mesin dan компоненты, которые baling-baling. потребуют Kapal udara частой замены, menggunakan mesin являются двигатели piston. и винты. Semua mesin piston modern Все-таки на punya masa переделах pakai устанавливаются sekitar поршневые 2000 двигатели. jam terbang Все современные sebelum цилиндропоршневые overhaul двигатели dan имеют bisa ресурс overhaul до minimal капитального 2 ремонта kali. порядка 2000 летных часов и Setiap допускают не mesin менее двух akan капитальных overhaul ремонтов. 2 kali, Некоторые dilepas, двигатели должен dibongkar, быть дважды komponen капитально kritis seperti отремонтирован, gasket то есть dan снят с ring piston держала, diganti. разобран, там Setelah заменены 2 kali критические overhaul, компоненты, mesin прокладки, кольца поршневые dipensiunkan. и прочее. Total И masa использовать pakainya двигатель будет после 6000 двух-таких jam. капитальных ремонтов. Это значит, его служба Selama masa ограничивается pakai gondola 6000 часов. 60.000 jam terbang, За время службы mesin akan гондолы в diganti 60 тысяч летных 9 часов kali. потребуется 9 раз Ini поменять mirip двигатели. dengan Это все pengoperasian соответствует pesawat примерно dan такой же эксплуатации helikopter. самолетов и вертолетов. Contohnya Развивать вертолеты baling-baling на новый ресурс helikopter уходит berumur 1000 или 1500 2500 часов. atau То есть во 2000 время jam эксплуатации terbang, вертолета jadi его harus приходится sering менять diganti достаточно часто. selama masa Это же operasi. Hal распространяется yang на sama приборное berlaku untuk оборудование, instrumen ну и dan все peralatan вооружение. lainnya. Kapal Поэтому udara bisa собственник berumur дирижабля sangat может быть panjang очень jika большим, dilihat dari если мерить gondolanya, по гондоле. tapi perlu Но в то же perawatan время rutin может dan быть его penggantian грамотно komponen обслуживать, yang имея habis masa апартаменты, ресурс pakainya, которых sama пользуется. seperti pesawat Точно lainnya. так же, как это делается и в Untuk другой вид kapal udara автотехники. besar Если мы berstruktur от легких kaku, дирижаблей konstruksinya перейдем к большим berbeda. дирижаблям, Badan жестким kaku корпусам, adalah rangka то что 3 такое жесткий dimensi, корпус? dulu dari dur Жесткий корпус– aluminium, это какая-то sekarang пространственная dari serat конструкция. karbon Раньше она yang была dilapisi неалюминиевая, сейчас, selubung скорее всего, luar. углепластиковая. И с внешней Di оболочкой, которая dalamnya обтекает, terdapat будет ruang-ruang berisi верхнепростоволосный kantong отсек, в gas котором helium dan находятся semua газовые мешки komponen, с несущим instrumen, электроуправлением. mesin, Ну dan и все остальные baling-baling. компоненты Pada приборного kapal оборудования, udara двигатели и jenis винты. ini, rangka Такой menjadi дирижабль elemen уже, utama скажем, основным penentu элементом, masa который pakai. определяет его срок службы, Rangka будет harus все-таки каркас. dirancang untuk То operasi есть jangka каркас такого panjang дирижабля seperti тоже должен helikopter, быть рассчитан katakanlah на очень большой срок 60.000 jam эксплуатации, terbang. как и Meski конструкция saat ini вертолета. belum ada yang beroperasi, Давайте membuat рассчитывать rangka на dengan 60 masa тысяч pakai летных часов. sepanjang itu dan berat Сейчас yang такие wajar дирижабли sangat налицо. mungkin Но dengan создать каркас teknologi дирижабля, у modern. которого ресурс 60 тысяч летных часов, и Ini при этом memang уже приемлемой tantangan массы, teknis, при tapi современных tidak perlu материалах и upaya современных luar методах biasa. проектирования, Yang возможно. dibutuhkan adalah Это proses инженерная задача. perancangan Но это dan не требует каких-то pengujian yang сверхусилий, tepat. а требует Secara правильного, ilmiah, грамотного ini построенного masih процесса dalam проектирования, batas тестирования, kemampuan испытаний. material yang Это не ada. выходит за рамки физических представлений о свойствах Tapi материала. selubung Поэтому luar каркас tetap 60 perlu тысяч diganti летных часов setiap нужен. 10 tahun При этом, karena скорее всего, material понадобится akan замена rusak обшивки terpapar каждые, допустим, sinar 10 лет. ultraviolet Потому что материал dan не сможет столько cuaca. служить. Он будет стареть под действием ультрафиолетового Kanton излучения gas и helium других juga факторов природы bertahan среды. sekitar 10 tahun Газовые walau мешки с lebih гелием тоже awet могут karena служить 10 лет. terlindung di Бывает, dalam. они спрятаны внутри Seperti корпуса. sebelumnya, Дальше gas то же perlu самое. dibersihkan Потребуется его atau очистка diganti, или yang lebih замена, mudah что в dilakukan жестком pada kapal дирижабле udara замененный отсек berstruktur kaku. сделать намного проще. Terutama Особенно очистка. pembersihan gas dari Кроме ruang газ yang из kotor одного bisa отсека грязного dipompa спуска, melalui unit проходя pembersih через ke станцию ruang очистки и lain untuk перекачивать в mendapatkan другой gas отсек, bersih. где будет только чистый Tapi газ. seperti halnya Но pesawat, остальные setiap компоненты komponen тоже punya имеют masa свой pakai ресурс, который tersendiri будет заменяться dan по akan мере diganti эксплуатации, как у sesuai самолета, jadwal. как у любого летательного Prinsipnya аппарата. sama saja. Ничего